О, выпал. Охрененно. Ёж, смотри. А, ни хрена себе. А, собака, собака. Бам. Забирай себе его. А еще лучше всего чайный гриб. Он еще и газирует. Да, где бы его найти, -то только здесь. Бабка да. У меня хороший чайник. У нас тут не чайный гриб, а водочный. А, водочный. Мы тут водочный гриб делаем. Блин, дадите попробовать-то. Сейчас попробуем. О, ну куда ж ты в костер-то? Перебрал я с этой. Что-то вы перемудрили. Шибко хапануло с костера. Не, я не буду пробовать уж, извините. Голь на выдумки хитра. Не-не-не. Владей, сейчас буду. Ладно, давай. Хуй, блядь, чёрт. Да давай попробуй. Нормально будет, шо. Ну, держи. Бля, да. Так, блядь, переключусь. Ща. Давай. Сука, блядь, маску забыл. Маску-то да сними. Так, ну, да, сейчас. Да кто ж закуску забивает? Ну, наоборот. Давай. Приятно, так сказать, тебе и выпивание, и еды. Ну шо, как? Валь. Слушай, а у него нормально прошло. Слушай, походу получилось. Не ради пьянства, а ради карты. Ну шо, наркоманы? Да не наркомания тут что-то. Вы там потом только это. Доктор, смотрите, не видите. Вот такая жизнь. Белый, подпевай. Да, ночами снится только воля. Я бы переси воровал немало, а вот ты жить гады. И теперь пишу тебе, родная, вот какая доля воровская. По зоне я гулял как-то, познакомился с кровососом я. Кровососина ходила по полю. Ее шваркнул бандос какой-то. И встала на шпуса отрезать ему нос. Да, твоя хорошая песня. Но Снорк оказался крысой. И ночью, украв сайгу и 200 патронов, убежал от жмыха. Так началась история о жмыхе и его месте. Да. Дальше. Жмых начал выживать потихонечку. Через год он стал профессиональным сталкером. А через 2 он стал ветераном зоны. Продолжаем. Ну это уже как у любви села батарейка, когда он нашел Снорка. Ветеран зоны нашел Снорка. И Снорка ему пел эту песню. Ты чего интересуешься? Какой ты интересуешься? Ой, большой. Ты здесь кто вообще? Какой большой? Кто ты вообще? Что ты здесь быкуешь? Что ты приходишь, тут базаришь? Блять, видел вот этих долбоёбов? Блять, за них уж... Блять, раз предупредили, два предупредили, а ты тему-то не вкуриваешь, я смотрю, да? Это ты у меня, блядь, сейчас вырубишься, понял? И в натуре, и раздетый, нахуй. Я здесь рулю на этой башне, нахуй, если чё. Колись, где второй? Я тут слышу каких-то падла, мясо, понимаешь? Заткнись, крыса! Из какой группировки, говори? Это ты, Брайан! Ты, Брайан! Даст тебе похуй, кто я и что тут. Тогда сейчас. Судью я в рот ебал, честно. Ваша честь, прошу, учить. Мало лет я буду новый закон, я хуй начал. Твой сука. А, кого, сука, я обозначу? Ты прихожу с винтом, каким-то укладом, что начинаешь объяснять, пояснять, рыпаться на вооруженных людей. Хорошо вооруженных людей. Подлог, понимаешь, что нас знает. Ты за свою жизнь не боишься. Как последний завалишь, ты не будут бояться. Подумай сам. Ты здесь первый день, получается, или там первый час? А да ладно, блядь. Там кровососы 3 штуки. Да ну нахер. И мы встанем на колени, андеграунд лорды, сталкер, это история из преисподней. Братство здесь свои детоны, сталкер, это история из преисподней. Не успокоимся, пока мы бомби патроны, сталкер, это история из преисподней. Забытый бункер, место, где обрел свободу, с каждым годом здесь больше народу. Подали первые бомбы, мы укрепляли бункер, пока вы в оккупации пропивали будни. В эту жару, словно черви, ползем на руль. Но успокоить нервы снова аккорды струн. Прорви боекомплект, броню икса, скелет. Повсюду аномалии, ступай за мной след след. Пуля остановит мародера, будь начеку. Брат, ее смотри в оба. Еще разит патрули, минута с утра. Пускаем флягу, по кругу растут такие дела. На улицах нас спасает только АК, калибр 5.45, голов шага, счетчик как гигер отрез, но так стальной блеск. Не бункера, люди, звери, город, дикий лес. Еще одна из немногих радиак сильных пьес. И на просторах свободной пустоши еще один крест. И мы не встанем на колени, андеграунд лорды, сталкер, это истории из преисподней. Братство здесь свои законы, сталкер, это истории из преисподней. Не успокоимся, пока бомбами патроны, сталкер, это истории из преисподней. Забытый бункер, место, где обрел свободу, и с каждым годом здесь все больше народу. Забытый бункер, место, где обрел свободу, и с каждым годом здесь все больше народу. Под флагом старой империи истинная вера, вокруг руин города инкогнита терра. Те, кто сдается, жизнь посылает в нокаут, но мы стоим, а за нами андеграунд. И вечерами под луной можно услышать порой, что здесь когда-то было все иначе, но строй на проверку оказался гнилой диктатор на трон. Подмена ценностей в каждый дом, золотая клетка вмиг стала тюрьмой, и все закончилось большой стрельбой. Это послание всем живым, белым и цветным. Все еще держим оборону, кругом дым, кровью написаны истории. Каждая строчка грядет большой финал, рано ставить точку. И мы не встанем на колени, андеграунд лорды, сталкер, это истории из преисподней. Братство здесь свои законы, сталкер, это истории из преисподней. Не успокоимся, пока мы бомби патроны, сталкер, это истории из преисподней. Забытый бункер, место, где обрел свободу, и с каждым годом здесь все больше народу. Слышишься, кто тут обитает? Ну, мне кажется, что он вряд ли кто-то обитает. меня, погодите, что-то меня это отнимает. Вообще конкретно как сейчас. Да, меня тоже немножечко торкнуло что-то. Мне что-то кажется, что здесь эти, слышишь? Кто? Ренегаты? Вы эти, как это? Монолит? Монолит? Хуя знает тоже. И просто так вот смотрится, дожидайте его, послушайте свечу. Да, давайте станем, что нравится, что блять, и побыстрее в натуре. Давай. Что такое? Потом, все в тапке, пол, давай. Так, если ты будешь очень тихо. Ты не хотела, спасибо, понятно. Давай, купи. Бля, я заболел, прикинь. КПК уведомление пришло, что тут тоже зона 33, слышишь? Да, но я бы здесь ночь перекантовался. А если кто-то придет из Мусарова, что делать? Да она заброшена, это что? Я бы так не сказал. Ну пойдем посмотрим ангары. Да, только аккуратно, давайте посмотрим, что тут. Ну как раз на весе тоже есть. Эй, тихо! Тихо, там че стоит? Эй, в натуре ты кто? Слышишь, бля? Руки в голову быстро. Пиздец, бля. Так, не базарьте, бля. Я вижу, это самое, там, стреляй. Сидите, не вставайте. Только не вставайте, что... Блин, можешь отойти? Все, все. Ну чего ты? Ты пришел в себя? Как ты? Подождите, бля, хуёва пизда, мужики. Чё вообще? Сейчас морфинка. Стой, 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 у меня аптека есть. Аптека хорошая есть, стой. Стопы, да ладно, на, дербани с таблеточкой. Певчанского. Дерни Певчанского, должно помочь. Блин. А, это перекресток свет. Тут снова когда хуя себе тихий. Тихо, по мне-то не шугайте. Чебурек хочешь? Чебуречный чебурек. Она мизин, да? Вот это вот хата была у меня на юге, блядь. Жил как жил, блядь, нахуй. Там все нахуй переломали, блядь. Сюда отправили, блядь. Очнулся, блядь, везли, блядь, нахуй. Только очнулся, въебало, сунули, блядь, нахуй, опять в отключке. Очнулся тут на какой-то ебаной, блядь, барже, блядь. Что, блядь, случилось, не знаю, блядь. Дом был, блядь, хата была, пулемет, блядь, на крыше. Жился я, блядь, грибочки выращивал, блядь, нахуй, кукурузу, блядь, сажал. Правда, не прижилась нихуя, блядь, не наш местный. Свеклу, блядь, помидорчики, блядь, рости. Хорошо. Из пулемета поливал. Не, слышь, Санок, не, пулеметом не пользовался, да? Я, короче, знаешь, как сделал, да? Пулемет не рабочий был, блядь, душика всего, блядь, нахуй. Я туда труп положил, короче, блядь, на второй этаж, да? И пулемет, блядь, не рабочий поставил, блядь. Это все, блядь, нахуй, блядь, смотри, блядь, чувак, блядь, сидит с пулеметом, блядь, тем более на крыше, блядь. Ну и нахуй, блядь, или его обходили, блядь. Это своеобразное пугало, да? Ну да, сам знаешь, трубы не прикупаешь, они потом шевелиться начинают. А его каждую неделю лопат по голове хуяк. И он опять живой, блядь, и как бы не живой, блядь, нахуй. А же пулеметом следил, блядь.